Вітаю вас, друзі. Продовжимо нашу програму. Я сподіваюся, що ви не запізнюєтеся, адже ми ще не закінчили свою програму. Вам потрібно бути з нами в будь-якому разі. Я думаю, вам буде цікавим і абсолютно точно корисним зустріч із наступною гостею нашої програми з Тамарою Сухенко, спеціалістом по керуванню часом. Доброго ранку. Доброго ранку. пані Тамара. Ну що робити, коли ми не встигаємо запізнюємося або навпаки надто швидко все робимо? Це теж, мабуть, погано, правильно, і ото нашкультуляємо людям. ну скоріше, давай ну скоріше, О, скоріше. А хтось звик поступово. Взагалі, що відбувається з часом. Він такий мінливий, то він швидкий, то тягнеться і вже не можеш втриматися. Що таке час? Що таке менеджмент тайм менеджмент? А, ну, прежде всего, нужно остановиться и посмотреть вообще, что происходит вокруг. Да? Потому что, когда мы быстро-быстро бежим, то жизнь, она проходит слева-справа, мы просто не успеваем ничего заметить. Это как марафонский забег. если это же жизнь... ну, Помните, как выглядят а, те, кто пробежали марафонский забег? Как они выглядят? Ну, ну уставшими. уставшими да? Поэтому лучше все-таки, как спринтеры, пробежать быстро, потом остановиться, посмотреть по сторонам и подумать, а куда я хочу дальше Біжать, та да, или плыть. Потому что иногда мы быстро-быстро бежим, -быстро но не в ту сторону. И когда там оказываемся, мы думаем, а почему мы вдруг здесь оказались. Потому что мы никогда себя не спрашивали, а куда куда мы пливемо, и кто за рулем, так як часто потрібно себе питати і як визначити той момент, коли необхідно зупинитися, і в який саме момент, коли прискоритися, коли навпаки уповільнитися. А нужно себя слушать, когда… прекращаете получать удовольствие от того, что вы делаете, это хороший признак того, что нужно остановиться и спросить себя, а что дальше. Так, то есть, словами, если я відчуваю, что мне зле то значит, я что-то неправильно рублю угу. и распоряжаюсь своим часом. Правильно? Да. да Нужно остановиться и спросить себя, а что есть в моей жизни? И есть, ведь понятие баланса очень важное. Когда мы его теряем, то у нас плохое настроение и есть какие-то проблемы. А вот корова, которая не ест траву, она, наверное, и молока давать не будет. Да? Так и мы. Если мы не уделяем часть нашего времени на то, чтобы наполнять себя, на то, чтобы делать то, что, то, что дает нам удовольствие, на то, чтобы общаться с другими важными для нас людьми. А когда мы только бежим а, и работу так, работаем... Это как ну, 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 на меня достаточно примитивно, что ну, это только а, от, отримати задоволення и все, Це головний чинник, ну, але ч... а чи завжди це буде доречно? Ага. Ну чоловік должен только одно, это бути щасливим. Больше нічого ну, не мені должен... ро... Ну, рону. Якщо, скажімо, якась робота чи якесь заняття, де потребує моєї відповідальності, uh -huh. не приносить мені задоволення, але я розумію, що це треба uh -huh. зробити. То есть за вашу версию да. я должен этого не делать? Нет. Тогда вы спросите себя, насколько то, что вы делаете сейчас, оно связано с тем, где вы хотите оказаться через 20 лет. То есть с вашими какими-то долгосрочными целями, с вашей мечтой, потому что ради наших мечт мы можем иногда делать те вещи, которые... Ну, а не Або, не... С... я могу себе сказать, за для чего я это делаю, и что это мне мусить принести задоволение, и найти в этом удовольствие? Может, да. Когда, знаете, йоги говорят, они, что если ты не любишь мыть посуду, вот ты, как бы, когда моешь посуду, то все-таки постарайся Постараюсь подумать, вот, что это переносит другим людям, что некоторые говорят, ну это я какую-то карму отрабатываю. То есть некоторые находят для себя какие-то оправдания, ну, и ну, могут... Посуду... такая может быть наполовину да. порожним а наполовину полным. Угу. И э, американским э, полицейским э, девчатам говорят, если... Ну, Даруйте за слово, але таке буває. Ви стикнулися з насильником і вас гвалтують. Якщо ви нічого не можете зробити, то намагайтеся отримати задоволення. Ну, Могу, це вже правда, не, я... це вже не про управління часом. А що стосується планування mm -hmm. часу, як його правильно планувати, mm -hmm. що потрібно робити? Ну, а сама философия управления временем, она строится на том, что сначала нужно определить курс. Ну, вот Колумб, да, когда он решил куда-то плыть, он спросил себя, куда. Угу. И, может быть, его курс он определил неправильно, да, он так. хотел открыть Индию, да, но он его определил, а потом уже он задал вопрос, а на чем я туда поплыву, кто в команде и так далее. То есть сначала долгосрочная Мы отвечаем ту, куда мы должны прийти, Долгосрочную. точку. точно. Да, так? да. Цель или мечту? Потому так, что потом... долгосрочные цели, они больше похожи на картинку. Да? обычно они больше похожи на какие-то цели. Цена скольки а, э, за 20, 30, 15. Ну, по можно для начала попробовать 20 5. Да? п'ятёрки. То має mm -hmm. бути і ті інші. Должні бути no, місяць, спочатку довгострочні, потім середньострочні, потім місячні. І спочатку тривали для того, щоб mm -hmm. ми могли визначити, а що нам потрібно для того, щоб туди потрапити. Da. Тобто, умовно кажучи, що ми маємо досягти, да, які сходи, на яких ступ ступенях, так? Da, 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 da. І от потім ми визначаємо ці сходи. Те проходить кожен, мабуть, і ну, я насилаю правильно розумію, про 5, 3 роки, там 2 і mm -hmm. рік, mm -hmm. так? І і ще важливий момент це цінності, тому що це фундамент. Тобто, mm -hmm. що для мене важне і цінно? Що мене делать щасливим? Естественно, что эти ценности, они могут меняться с возрастом, как мы по-разному относимся там, к здоровью, в 18 лет и там, в 40. Да? Соответственно, мы определяем вот, э, ценности, это как э, такие э, векторы, векторы, которых нельзя как бы достичь, но можно э, по отношению к ним двигаться. А скажите мне, будь ласка, так, пани Тамара, адже вот, э, ну умовно говоря, что есть родина, угу. батька, дружина, дети. У батька с дружиной один вектор, одна цель. У детей, в принципе, начебто теж, але вони вырастают и их цели изменяются, бо мають взагалі не, можуть не співпадати с цілями батьків что будет в этой ситуации и в целом видимость этих планов между студентами, школярами, mm -hmm. учеными, то есть уже людей с виком mm -hmm. Ну у нас у каждого на земле есть какая-то свое домашнее задание, да? mm -hmm. каждый в своем направлении движется, но у нас есть и общие ценности, да? в семье это ценности любви, это ценности семьи, ценность общения и так далее. Поэтому эти общие ценности мы их вот реализуем, и поэтому у нас в семье есть общие планы, общие праздники, те ценности, которые Тронасразне сатвісне мих в круму других людей, да наших друзів, знакомых. І все ж таки. чим вони відрізняються, і що робити в ситуації, коли а, доводиться жертвувати своїми? ценностями или желаниями заради того, чтобы ты цели, скажем, своей близкой люди Ну, ценностями своими нельзя жертвовать, потому что в долгосрочной перспективе вы же все равно будете, или человек да, будет недоволен, и потом эту агрессию все равно так сказать, сбросит на свою вторую половину. То агрессия агрессия появится. Да, если угу. человек не осуществляет свои ценности, то тогда он не совсем доволен, и это отражается на семейных отношениях. А скажите, будь ласка, пані Тамаро, як визначити людину, какие які чинники вам дадуть відповідь на те, що не хватает впорядкованості в своєму часі? А, ну, время это, это — капитал, да? нужно уметь им управлять. А, хотя на самом деле управляем мы не временем, а собой в этом потоке времени. И только наше внутреннее ощущение, если мы сегодня себе, каждый себя, себе задаст вопрос, а вот насколько я доволен собой сегодня, да, своей mm -hmm. жизнью. Если доволен, все, все окей, все хорошо, с навыками управления временем все хорошо. Если же все-таки чувствуется, что в каких-то сферах есть э, нереализованность, то тогда есть смысл остановиться, переосмыслить, посмотреть на свою жизнь со стороны, или как хороший результат такой можно записать три дня из своей жизни, вот просто записать, угу. что вы делали, да, и, и задать себе вопрос, насколько то, что я делаю эти три дня, меня продвигает туда к моим мечтам. Спалу, ты будь ласка, час до десятилетнего школяря. Ну, не может быть одинакового плана или дня для всех. Естественно, это нормально, да, мы же как угу. бы не клоны, но ребенок в 10 лет, он частью времени, он управляет, а частью нет, потому что есть школа, куда он должен ходить и так далее. И здесь очень важно, конечно, насколько его семья выстроила режим в, котором часу вставать, в котором часу ложиться, насколько он загружен другими занятиями. Потому что на самом деле считается, чем больше ребенок загружен занятиями, тем больше у него есть возможность управлять временем. Потому что если на уроке всего лишь два часа, да, а не 8, то два часа он потратит на уроки, а остальное время на спорт, на общение и так далее. Ну я звоню. Организация, организация порядок, Бье класс, футбольный термин, помнитаемо про это, выявляется это близко и до часу взагалі. А, скажите, пожалуйста, что-то я прям буквально сфину жахи, пожирачи часу, что у -у -у. Таке? А, это те дырки, куда <laughs> наше время может улетать, уходить, расходоваться. И когда нам жалко от того, что вот часть времени мы теряем, естественно, у каждого это свое. Для некоторых людей это, например, они всегда выполняют только поручения других, они не умеют сказать нет, и у -у -у. поэтому Пожирать часу – это то, что они делают дела других и не делают свои дела. Для других это может быть пробки, потому что они проводят там несколько часов времени. Для третьих это телевизор, если это 10 часов в день Це телевизор. Это нужно вызначить, и ведь всего позбавить. И спросить себя, что я могу сделать для того, чтобы мое время уходило. Або, если я не могу, то чем себя напряг ты... Не, напрягать не надо. Лапках, умовно кажучи. Чим себе наповнити uh -huh. так. в uh -huh. цей час, чим зайняти себе під час тих же заторів, яких uh -huh. ми, от, скажімо, не можемо позбутися. Uh -huh. Я дякую. Дякую, що ви завітали до нас в студію. Одним словом, бережіть свій час, тому що він має неабияке значення для вас, шановні друзі, принаймні так запевняє Тамара Сухенко. Я не помиляюся, правильно? Час треба берегти. Тамара uh -huh. Сухенко, керівник. Що стосується управління часом. шановні друзі, залишайтеся з нами надалі, тому що той час, який ви проводите разом із нами, він для вас не буде даремним.